Ну, вроде, да, я дома. Всем привет, ребята, вы попали на мой канал, и сегодня вторая серия выживания, ну, как бы развития в Майнкрафте, школа Кот, ой, город Кот. Кто смотрел предыдущую серию, тот знает, что мы в предыдущей серии обустраивали мою квартиру, которая находится на 4-м этаже. А сегодня я сходила в шахту, добыла там 16 угля, каменный топор, каменную кирку, каменный меч скрафтила и 18 8 курятины добыла. Сегодня мы с вами отправимся в путешествие по городу, но сначала нам нужно зайти на кухоньку. Вот дверь. Так, окей. Извиняюсь за посторонние звуки, просто я сижу около открытого окна. Да, вот. Так, давайте поставим в печь. Вот так вот. Так, пусть пока плавится. Кстати, ребят, просто вы посмотрите на анимацию. Извиняй. Так, я хочу сейчас в спальню сложить все инструменты. Нет, даже не сюда, наверное. Сложу-ка я вот сюда. Вот, и сегодня я хочу с вами найти работу, но у меня есть, в принципе, одна работа уже на примете. Это, короче, там житель бегает. Это, короче, шахтер. Но я не знаю, я хочу сегодня сходить, в этом видео сходить в то здание и гулять по Изумрудному мосту. Да, ну, кстати, если вы хотите, чтобы я сходила в гости к моей подруге, то есть, ну, без нее, конечно, потому что можем, кстати, ну, ладно, я вам не буду все секреты рассказывать. Да. Ага. Давайте возьмем с собой еды. Так, и вот здесь она. Окей, и пойдем, наверное, И пойдем, наверное, начинать исследовать город, потому что, как вы знаете, я вчера переехала. Так. Кто не видел вообще, как я обустраиваю квартиру, переходите по ссылке в описании. Так, выходим. Я еще не этот уголь воровала. Так, тут что у нас? Кубки. Тут житель что-то делает. Здрасте. Так, тут какой-то... Если это будет жилой дом, то я переезжаю сюда. Так. Что это? Нет, мне кажется, это офис. Ну, да, определенно. Ой, здрасте. Ой. Извиняйте, сори. Блин, куда я забрела? Можно вопрос? Я зашла в чей-то туалет. Ага, ладно, окей. Это, значит, здание офисов. Вот там жители что-то договариваются. Давайте сходим еще и вот в этот. Стоп. Тут забаррикадировано. Что? Ведутся работы? Ого, там просто голый этот бетон. Ну, может быть, построить, не знаю. Тут вообще у нас город половину начинает строиться только. Так, ну ладно, окей. Пойдемте вот тут, и мы так хотели сходить вот в это здание. Это наш домик. А это большое здание. Но я, по-моему, не в него хотела. Ну, ладно, разницы нет. Так, тут вход. Не кажется ли это квартира? Или это... Тут
другая почему-то ванна. Или это один большой дом, или это много квартир. Ну, или это один чей-то дом, или это много квартир. Я надеюсь, сейчас закон не нарушаю. Потому что как-то стрёмно, знаете, ходить, если это квартиры чьи-то. Да, блин. Ребята, это квартиры. Я, короче, одну себе квартиру вот здесь. Сколько она там... О, строится какое-то здание. Короче, сколько вот она будет там стоить, я, короче, куплю себе такую квартиру, она... Хотя, может, и не намного, но здесь есть балкончик, ребят. Давайте посмотрим остальные этажи, сколько тут. Последний этаж со скамейкой. Вот, они все по-разному обоснованы, но мне кажется, кто-то хоть в одной квартире, да, но живет. Ого, какой большой этот. Прикольно. Люстра. Вот этот я бы себе взяла. Мне кажется, он очень дорогой. Поэтому спускаемся и идем. О, стоп. Мы сейчас были вот в этой части здания, да? То есть мы посмотрели вот это вот. Там еще какая-то. И вот это есть. Давайте вот в это придем. Пойдем. Это тоже типа квартирки. А, это огромная. Ну, как огромная. Это, можно сказать, такая уютная квартира с многими балконами. Ну да, как бы это тоже квартира. Так. И... Ага, тут есть еще проход на второй этаж. А, это особняк, смотрите. Ну, это не особняк, это типа дом. Ну, почему типа? Это и есть дом. Вот, кстати, у меня теперь будут серии по 10 минут. Да, я просто вам такой мини-информейшн. Так, тут какой-то проход. Офигеть, вот здесь я хочу жить. Блин, ребят. Блин, все, я забронирую себе этот домик. Сколько бы он ни стоил. Так, окей. И давайте... Вот здесь что-то есть? Или мне... Нет, мне не кажется. Это... Вот это уют. Вот это уют. Это реально уютно. Так, окей. Ну, мы сегодня расследовали вот это задание. И я обещала, что мы погуляем на Изумрудном мосту. Я не знаю, как туда пройти. Потому что он откуда-то начинается. Вот тут комнаты всякие. Моих соседей. Но это есть только, наверное, обходить. Мне кажется, это запрещено законом. Ой, житель. Житель, это не то, что ты подумал. Это... Я... Смотрите, вот это вот мой жилой дом. Это что? Надо будет и сюда сходить. Офигеть, сколько же здесь всего. Так, ну ладно. Там же можно выйти. Так. Окей. Доки. Смотрите, сейчас я хочу вот в этот домик тоже сходить. Последний, наверное, нашу серию. Это какая-то выставка типа. И... Ой, здрасте. Здрасте. Так, тут что-то... Блин, машины.
Так, тут какая-то штучка. Это типа столик. Окей. Это на столовую похоже. Это еще что-то. Здрасте, там кое-что делают. Два уважаемых себя мужчины. Так, окей. Тут какой-то огромный стол. Тут что-то непонятно. Смотри, что-то есть? Нет. Ну вот, нету ничего, понимаете? Что это? Ballot box. Транспортатор какой-то. Транспортацион, окей. Ну, короче, ребята, тут ничего интересного. Можно, пожалуйста, сейчас на третий этаж. Просто ради интереса. Ну, это туалет, да? Это туалет, окей. Здесь больше-то каком-то вот. Это можно было бы все снести и превратить в квартиры. Вот нафига вот это вот все делали. Ну, я, конечно, не знаю, может, какая-нибудь организация. Вот, ну... Я бы на их месте снесла и построила там какие-нибудь квартиры. Вот, также... Публио... Что? And feed Publio Library. Ну ладно, все, давайте, это последнее здание. Смотрите, это библиотека. Так, тут типа что-то хранят, но, конечно, мне это недоступно. Так, это еще выход на улицу, да, это? Да. Короче, ребят, сейчас быстренько по этому зданию прибежимся, здрасте. Тут, короче, это туалет мужской, ну, man. Woman, вот, это девчачий. Ну, как бы разница между туалетами они одинаковые, но все равно. Так, тут что? Тут еще какая-то штука. Это какие-то механизмы, что нам вообще, в принципе, не нужно. Дальше давайте сюда зайдем. Это какой-то тоже склад, что нам тоже, собственно, не нужно. А также поднимаемся, и тут продолжение библиотеки. Она просто огромная. Библиотека. Так, ребята, ну я на этом, наверное, буду заканчивать. Всем спасибо за просмотр. Подписывайтесь, ставьте лайки. Всем пока-пока.